В этом видео я покажу тебе все. Каждый ящик, всю почту, весь мой прогресс развития за 7 лет в Grimsoul. Погнали! Друзья, всем огромный привет, с вами Харди, и мы продолжаем выживать Grimsoul. Ну что, поехали! Начнем с самого главного. Инвестиции, которые никуда уже не денутся. Скиллы. Активные способности. Максималка пятнашка. Ну, как бы да, есть еще куда качаться. Много еще что есть развивать. Урончик. Но многие уже приблизились прям вот к финалу, да? Лечение. Уклонение от врагов. Тоже все круто, но есть просадки. А вот, к примеру, вообще не дают. Сколько убиваю Рогволда, ну нету этой книги и все. Ресурсы все в топ. Персонаж. Вот она просадочка, да? Сопротивление гнили и иммунитет. О, вязкая кровь еще. Короче, Вагенбург надо фигачить. Могучее здоровье? А я думал, у меня топ. Понятно. Есть над чем еще работать. Ну и специальные. Ну и если уж мы смотрим скиллы. Алтарь. 3-го левела. На данный момент это максимум. То есть все вот эти замки можно снять. Проблема в том, что это очень сложно делается. И тебе нужны 1000 осколков душ. 1000. Блин. Лишь чтобы вскрыть один замок. А чтобы все, это вообще капец. Поехали дальше. Конечно же, поклонение богам. Чумной бог, максимум 118 очков. Харат, ну чуть-чуть добить туда еще. А надо, ну так просто, для галочки. И безымянный 113 из 118. Каждый бог уникальный, каждый бог по-своему хорош. Чертежи и рецепты. На данный момент уже выбито все. Умелец, крепкая дубина, вообще ненужный комплект пажа, соломенная шляпа, метла, деревянный меч. Это все я показываю то, что надо выбивать. Участвуя в багряных охотах, ну и соответственно выкупать у интенданта. Боевая лопата, мечелом джамбия, хопиш, аналог меча, только покруче соответственно, да? Фантастический ночной охотник. Классный комплект брони, мне он нравится, ну прям реально супер. Пилигрим. На День Благодарения, если я не ошибаюсь, мы его выбиваем. Бард. Чем обладает? Пока никаким, но разработчики обещали, что каждая броня в игре будет что-то давать. Шаперон и фехтовальный дуплет. Это одни из первых комплектов, которые были вообще добавлены. Кожаные пулены начали добавляться в багряных охотах давным-давно. Костюм брони палача, комплект брони. Макуа Уитл, очень крутая штука, утяжеленная палица, это как 3, 4, 5 Макуа Уитлов вместе взятых. Соответственно, Моргенштерн и 2 его вида дополнительные. Царская палица, Моргенштерн изгнанника. Медная секирка, не дается тоже сразу. Пернач послушника. Имперский комплект брони. То же самое, что медь, только другая прорисовка, да? А вот кольчуга с аолетами, она, да, она такая прикольная, уникальная. Пальвейский комплект брони. Это та же медь, только уже круче, и причем с эффектом, да, скорость атаки увеличивается. Чумной доктор, чернокнижник, берсерк. Из всего самый крутой, конечно, это Чумной доктор. Очень юзабельная штука. Очень классный комплект брони, пустынный охотник. Мне нравится, как персонаж в нем выглядит. Бехтерец с зерцалом. Не комплект брони, но уникальный. Просто сам по себе. Вожак стаи. Траурный жнец против Аисы. Просто имба. Маска дракона солнечного и весь комплект брони. Очень крутая броня, пока ты новичок. Пока у тебя нет кошки со скиллом, игнорирует ловушки персонаж. Предвестник бури, молнии фигачат. Крутая штука-дрюка. Снежный охотник, мой любимый комплект брони. Реально, замораживаются противники очень хорошо. Риттершверт шпага, бронзовое копье.
Ее бронзовое копье недооцененное. Это алебарда, просто слабей. Чуть-чуть. Но ее можно крафтить, а алебарду нельзя. Это дается, а вот катанку надо выбивать. Соответственно, мощнее, чем Крейг Мессер, да? Имперский егерь, зловещий рыцарь, дуэлянт, лазутчик воронов и рогатый шлем. Тоже уникальный, без комплекта брони, просто такой прикольный рогатый шлем. Короб отца Пилигрима. Перемещение по локациям. Сокращает. О, подошли к топам из топов. Шипастая кираса. Ну, отражение урона, да? Назад. Во врага плюс уменьшает кровотечение. Паладин. Крут. Барбют. Тоже отдельная просто фрагмент брони. Вот такой прикольненький. Баклер, к примеру, да, тяжелый арбалет, это ты можешь побегать в игре просто и выбить, поэтому на них не обращаем внимания. Но есть те рецепты, которые только багрянка и интендант. Секира берсерка, короба, карабата, короба. Капец, капец, железная дева, призрачный шепот, блин, на 17 стужа и не стужа. Переходим дальше. Да, я не мог тебе их все не показать. Третий актив, который уже никуда не денется от меня. Лютоволки. Всякие разные фантастические. Покажу тебе самых козырных парней. Мальчик эпический и выплюнь. Почему выплюнь? А он жрет с говном всех просто. Ха-ха-ха, блин. Ну и многие-многие-многие другие лютоволки, да? Но эти два пацана вообще. А вот котейки, да, котейки они интереснее, потому что они дают пассивный скилл. И ты с ним бегаешь, и ты красавчик. Тот самый легкий шаг. Самый крутой скилл у кошек. Легкий шаг. Плевать на все. Поиск прислужников. Это да, если ты еще поклонение богам не все выбил. Поиск прислужников на 50. Удача. Очень тоже юзабельный скилл, потому что просто улучшает твой лут. Еще крутой скилл. Грация. Уклонение увеличивается. Страж. Отпугивает ночного гвоздика. Есть скилл и у лютоволка такой. Но в чем проблема? Да в принципе ни в чем. Но у меня другие волки в замке тусуются. Понимаешь, да? Кстати, забыл. У лютоволков вот очень крутая тема. Я легко ищу вот этого остарьевщика благодаря вот этому скиллу. Ну и, соответственно, ночной схрон тоже, да? Давай вернемся к котейкам. Что еще такого у меня уникального, фантастического? Все. Из котеек мне осталось разве что выбить. Крутой еще скилл. Острые когти. Двойной урон. Все остальное топшное уже есть. Переходим к чемоданам. Блин, давай будем просто быстро пробегать по ним, потому что это капец. Бесконечное видео тогда получится. Ну как бы... Я даже не знаю, что тебе сказать. Если ты будешь 7 лет выживать, у тебя все будет. У меня все есть, мне на все хватает. Показываю пока только броню, да? Ящиков с оружием меньше. Да нифига не меньше, просто оно у меня везде. Там. И чё? Это надо столько? Не, не надо. Блин, не надо. И она копится, ты понимаешь, что? Она копится и копится, эта броня, это оружие. И просто ее девать некуда. Это что? Это всякие штуки и дрюки, ты понял, да? Привет, бомжи. Амулетики. Амулетики это новая штука в игре, поэтому у меня не так, чтобы их дофига, но более чем достаточно. Бутилки. Еще бутилки. Всякие свитки. Полно всяких ёб-свит. Стоять. Что ты тут делаешь? Все карты здесь. Очень крутая штука. Обожаю вот эту вот тему с картами. Это у нас еще лечение или еще лечение. Немного лечения. Повторюсь, мне хватает более чем. Тут у нас под торговлю. Тут, понятно, вот золотые карты опять могу, да, доставать. Опять оружие. И это непонятно. Это что такое? А это вот возвращается когда, да? Значит, вот скверно, древний могильник. Я оп. Ну и короба тут валяются 2 штуки. Давай, кстати, их с собой возьмем. Все, унесем их назад в подвал. У меня там коллекция коробов. И вот это говно туда унесем. И вот это унесем.
Оставляем только юзабельные. Че это что такое? Чемодан. Праздничный, не праздничный. И что, додевать ёп их пока некуда. Вот они у меня тут валяются. Это мои помойки, да? 3 ящика, я их разбираю. И что, до завала уже. Все, надо опять разбирать дальше. Поехали дальше. Опачки. Зимнее оружие, ледяное. Книжки, которые я пока не учу, потому они топшные, в конце выучу. Еще зимнее оружие и еще зимнее оружие. Это что? Когда-то это входило в коллекцию. Теперь уже не актуально, согласен. Огненное. Немного, но мне хватает. Комплекты брони. Заинденевшие, не заинденевшие. Враг, ну ты уже видел, да? Ее более чем достаточно. Тут что? Ключики, кровь. Ой, вообще. Просто пустой чемодан. Вот, видишь, волк охраняет. Давай не будем его убивать. У меня сейчас молния сработает. На мне предвестник бури и короб предвестника. Ничего. Там ничего в том ящике нету. О, маська сделалась. Порох. Есть? Есть запасик. И фрагменты под порох, соответственно. Тут всякие составные части для создания амулетов, да? Вот тут я кручу, верчу, блинчики, стой. Разошелся, да? Кручу, верчу, запутать хочу. О, хорошо, блин. Кручу, верчу. Не получилось. И еще раз. Ну, вот так. Вот так и бывает, да. Ждешь фантастику, а дают говно. Добыча ресурсов так себе. А тут что за 2 чемодана пропустили? Ну, такие прикольные типа, да? Книга судеб. Колокольчики. Вот это что-то тут не должно быть. Это что? Это картограф, елочка. Ты все сам видишь. Трон ледяной. 3 лошадки. Это зачарованный сундук. И тоже, кстати, очень мощная инвестиция. Да? Я его продолжаю апгрейдить. Осталось совсем чуть-чуть. И будет уже дальше. Каминчик. Стол. О, кстати. Кстати, стол. Что я тут пропустил? Грядочки, соответственно. Все пыхтит, пердит, пышет, да? Колодец пустой, надо идти добывать. Тут еда у меня готовится. Блохастики живут. Тут чисто, значит, вот эта штука. Коник, повозка. Очень мощная штука. Прям качать, ёп, ее еще и качать до усрачки. Да, блин. Ну только не ну не на шкаф с едой. Ну, мужчина, ну я тебя умоляю. Ну что поделать. У меня слабый желудок. Тут еще котейки. Загружать их некуда. Блин, ткани, не ткани. Всякие редкие, говноредкие. Зачем, ёп, я это все складирую? Ну, мы как бы хомячки. Да, нельзя. Это что? Это фонарик. Командор Клаус, багряный ангел. Короче, это давно было уже. Настолько давно, что я даже не помню, какой это был год, ёп. Когда мы это делали. Тут пока вот так вот. Ты понимаешь, да, есть у меня небольшая помоечка, значит, дома. Ай, вообще, да? Просто кучу какого-то говна показал. Пойдем что-нибудь интересное покажу. Это не интересно. Чик, тоже ерунда. Ну, типа коллекция, оружейная стойка, да? Вот она, красавица, а? Доменная печка со слитком зачарованного серебра уже сделана. Вот это да, это крутяк. Тут, как ты понял, у меня металлы, да? Серебряная руда. И чё? И вот здесь, вот на месте вот этого ящика, появится скоро 2-я доменная печь. Эти чемоданы, ёп. Деревообрабатывающий цех. Немного дерева. Блин, много. Сейчас покажу. Много. Еще один сундук с тканью. Всякая ерунда. Металлы. Редкие, да, типа штуки. Это что такое? Ёп, вообще не понимаю, почему ты здесь стоишь. А, головешки. Головешки, ну и, конечно, трон. Ёп, блинчики завоевателя. Кого? Ну и это, Дайнерис Таргариен, ты помнишь, да? Точильная штука-дрюка. Скажем так, это оружейная у меня такая интересная
Кстати, вот таких щитов у меня штуки 2 всего. Щит вещих кошмаров. А чё, крут? Ну, нормально. Пойдет. А ремонтные верстаки, соответственно, да? Где я пытаюсь... Ремонта в игре нету как такового. Мы объединяем прочность. И все. Смотри. Камнетесный стол. Вот как он был всегда один у меня, так вот он, ёп, и остался один. Прикинь? Серьезно? Да. Не знаю, зачем второй вообще. Ты понял, да? Это, грубо говоря, ледяные короба. А вот это не просто. Это огненные короба. Врагный короба, но я еще не выбил рецепт. Так, слушай, вроде дома все показал, да? Ничего не забыл. Пойдем в подвал. А в подвале как дела? Ну, как бы... Нормально в подвале дела. Так, что тут пустенько, да? Представляешь? И вот это все гуамно, ёп, оно рано или поздно со временем нужно. Разработчики делают так, чтобы то, что у нас с тобой скопилось, куда-то, да, использовалось. Вот поэтому, как бы, да, все это гуамнище мы собираем. Дальше не стал пока строить, да? Остановился с подвалом. Ой, пустой. Ну и ладно. А вот уже не пустые. Кожа. Много очень кожи, зачарованного серебра и всякой фигни. Переходим сюда. Цепи. Много цепей. Даже они нужны. Тут у меня, значит, обычные короба. Вот она коллекция. И чё? Ну, ничего, просто. Кстати, вот этого не надо сюда. Вот этого отсюда убираем, да? Коллекция так коллекция. О, хорош, да? Короб северного волка. А кого здесь не хватает? Да много чего не хватает. У меня нету как бы это прям вот совсем, да, всех собрать. Такой цели прям. Веревки, веревки, еще веревки, кожа, кубки и веревки. Блин, очень много веревки. Можно сделать большой канат. Понятненько. Прибираться, убираться. Слушай, это вообще неделя нужна будет, чтобы все прибрать, убрать. Что-то вот тут я начал строить и остановился, да? Грибы, не грибы. Ах, хорошо. Все. Все? Все. Ну как все? Есть еще почта. А еще багряная охота-то продолжаются. И вот учитывая то, что я тебе показал уже, что у меня есть, мне еще дают и дают и дают. Ты понимаешь, что? Я не успеваю тратить, я больше получаю. Давай перейдем к почте. Ну вот, на твоих глазах, да, я тебе это показал. У нас 26-я багрянка на данный момент. И чё? И вот за багрянки я вытаскиваю что-то, но многое, большинство, я не вытаскиваю. И скопилось уже столько всего. Я буду вот так чуть-чуть останавливать, иначе мы до утра не закончим. Но буду, в принципе, ускорять, да? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Блин. Грязь. Вообще шестко. За 25-ю багрянку там вон лежала фигня. Ну, соответственно. У меня за каждую багрянку что-то здесь да осталось. Даже за первую багряную охоту. И то не все, не весь лут вытащил. А еще карточные игры. А еще не карточные игры, да. И все... Карточные игры сюда не попадают. Потому что, да, время вытаскивать надо. Раньше попадали. Капец вообще. И короба, понятно, тут и хранилище, и оружие, и лечение, и все на свете, блин. Так, давай-ка мы ускоряемся. Я понимаю, особо не разглядишь. Что тут разглядывать-то, ёп? А, ну вот, все, прошел. А это что? А это карточные игры. Раньше они не были по времени. Не исчезала награда.
И можно было фигачить. Сколько влезет. О, финал. Сладкий пирог. Почему? На память оставил я его. Когда мы с тобой пироги пекли, фотки присылали разрабам, и нам давали годовой запас пирогов. Ты не участвовал? Было такое, было, реально. Теперь давай перейдем в глобал. Ну, соответственно, на данный момент разблокированы все локации. Построена лодка. Разблокирован серебряный рудник. Север — это первое, то, что мы с тобой покоряли, да? Недостижимое такое. Конечно же, второй этаж, кран, ну все по полной. То есть лодка. Если есть лодка и был в серебряном руднике, все, вся игра у тебя разблокирована. Статистика. В этой статистике нету 3 с копеечкой первых лет выживания, а все остальное уже есть. Собственно, нет времени, когда я играл без доната. Первые 3 годика где-то я играл полностью без доната. Служанка Врагны 0? Как это? Жрец Горидов 0? Ты гоните, что ли? Чё? А я не понимаю, почему. Ты мне скажи. Блин, фигня какая-то. Как-то ёб 0. Ну ладно, служанки, они там ледяные стоят, да? Ну жрец Горида, да не может такого быть. Ё-моё, май. Интересные факты. Блин, не знаю, если тебе интересно, как бы вот я тебе и показываю. Ну и что еще хочется показать? Наш клан. Соответственно, у нас все промодифицировано. Я снимал для тебя когда-то давным-давно, как мы это дерево фигачили, да? 825 золотых ключей. Ты представляешь? Все, 1000 копишь. Да, есть такое, косарь коплю. Поэтому пускай дальше копится, да? Это еще сколько? Это еще очень много. Давай еще на скоряк покажу тебе замок. Замок 11 левела. Собственно, да? И как он у меня выглядит. Я уже по нему подробно пробежался, как бы. Вот это понятно, да? Это лутовая. А вот эта помойка, это очень важный момент такой. Чтобы быстро скинул и пошел. Внутренний дворик. Это прям вот, ёп, для меня важно, чтобы он был. Допросы тут, не допросы. И да, если я не ошибаюсь, если ты пыточное кресло поставил в подвале, оно у тебя стоит в подвале. А вот переносить пока нельзя, к сожалению. Блин, что, отменил. Вот эту часть замка покажу. Тронный зал. Все дела. Тут опыты, эксперименты. Вот он, тронный зал. Это опочивальня. А зачем вот эта линия обороны? Да ёп, это ненужная штука в Grimsoul. Ну а с тобой был Харди. Я надеюсь, тебе понравился этот видос. Полный обзор моего аккаунта. Не забудь поддержать, оценить лайком, конечно же. Мы и дальше с тобой продолжим выживать. Ну и подписывайся на канал, если еще этого не сделал. Видосы все так и выходят каждый день. Не забывай про нашу телегу. Если не работает, тогда Макс Печка ТВ. Уникальный контент выходит каждый день. Чат, розыгрыши, анонсы всех стримов, роликов. В общем, будет не скучно и никогда ничего не пропустишь. Это поход в рудники. Соответственно, полная сборочка, да? Увидимся на стриме. Пока-пока. Если бы Игорь не стал ютубером, кто бы смеялся с ним вечерами, кто бы все будни разрисовал цветом этими странными добрыми снами. Если бы Игорь не стал ютубером, мир был бы тише, чуть серей дворов, но рядом с ним все равно бы музыку чувствовал, даже в шуршании старых дворов.